Всем привет, ребята. Пришел к Юшке своей. Поиграться с ней. Ю. Вик, ты тут пораскидывала, ты тут вся. Вьюга. Ой, блин. Вьюга. Ю. Пораскидывала все. Да? Юга, Юга. А что, поиграться не хочем? Она, ребятки, нас... Блин, так неудобно же снимать, ребята. Мне неудобно вот так вот. Если что, извините, что я вот так снимаю. Мне просто, я так не привык снимать. Я вот так привык снимать. Вот Юшка устала. Бегала вчера. На охоту ездила, да, Юга? О, что там, а? Куры бегают. Закрыл. И вот такие вот делишки. Почистил у него, ребятки. Как положено все. А Юга устала у нас. Юга, ты не хочешь пока? Юга устала, ребятки. Так вот я и ролик назову. Юга устала. Да, Юга устала. Юга устала. Чак он тоже, ребятки. Сейчас, секундочку, я вам покажу его. Вот, ребятки, он Чак. Чак! Чаки! Ой, бедняжка. Спать хочешь. Я вам, ребятки, покажу его потом. Вот у нас и Юга наша. Они наши, ребятки, лайчики наши устали. Юга, ты не хочешь со мной поиграть? Покушала. Вот так вот покушала. Водичка есть. Я, ребята, каждый день наливаю. Ой, Юга, иди ко мне. Юга. Ну что ты? Они только недавно приехали. Ребятки, погуляли. И, в общем, такие вот делишки. Юга уже подремала чуть-чуть, поспала. Юга, я бы в этой будке бы тоже жил. Венькина дочка. Мы скоро, ребятки, будем уже елку наряжать. Я вам тоже покажу свою елку, как мы будем ее, как нарядим ее. Юга, что ты меня нюхаешь? Иди сюда, иди. Ся. Юга. Юга, иди. Да. Венькина дочка. Все, уже играться хочет. Набегалась и уже играться еще хочет. Юга, ты играться хочешь? Иди сюда. Юга Веневна. В общем, ребятки, вот так вот. Гавкает на всех. Да, Юга? Все гавкает на всех. О. Я ж такие. Чак наш как убитый, ребята, спит. Забегался, бедняжка. А Юга, я еще щенок. Я еще энергии много. У тебя еще энергии много, Юга? Да? Ой, блин, Юга. Что ты кусаешься? Смотри, камеру мне еще не сбей. Она может, если захочет. А хвостик какой интересный. О, все. Уже искулить начинает. Он скажет, дай, Юга, дай. Дай. Погавкай них. Юга. Дай. Блин, петух, ты еще не кудакай. Юга, дай. Ну скажи, гавкай на них. Дай. Любимица моя, любимица. Куда? Да, куда? Ой, Чак уже спит себе. Ой, Чаки. Что ты? Что ты, танцовша? Да. Ой, Юга. Я вам, ребятки, потом елку свою покажу. И к лаечкам придем, как всегда. Юга, а ты не хочешь поспать? Ты уже надыхалась. Да, Юга? Да. Ой, Юга. О, на кого-то. Аккуратно. Лицом уже. Дай. Да. Ай, молодец. Юге 5 месяцев, кто не знает, ребята. Чак у Юги 14
Сколько ей было? Ну, 14 ей было. 6 месяцев было. А Чаку будет 30 декабря будет... Юга, не перебивай. А Чаку будет 30 года 3 месяца. Что ты? Разыгралась. Вот такие, ребята, вот дела. Что, ребятки, пошлите к Чаку. Юга тут пока поскулит, погавкает. Все, ребят, пошлите к Чаку. Вот, ребятки, Чаку уже доходим. Бедняжка спит. Чак. Чак, ты не хочешь подойти? Чак. Не хочешь? Чак, Чак. Ой, Чаки. Вот так вот. Я же вам показывал, что он спал. Отдыхает. Вот, водичка есть, все есть. Чак. Что, не хочешь подойти? Скажи, я устал, я спать хочу. Да, Чак? Чак, подойти, не? Чак, подойти, не? Ой, бедненький. Ай-яй-яй-яй. Лайки устали наши. Фух. После охоты устали. Ай-яй-яй. Чаки. Устали вы. Вьюга, ночью щенок. И одна бегала. Бегала. И побегала. Блин, не мешает, а? Все, ребятки. Не будем Чаку мешать сладким сном. Все, ребятки, пусть спит. Так, вот что, еще пойдемте к Вьюшке. Я посмотрю Чака показать. Петуха, не это, как его? Не кукудакай. Еще раз к Вьюшке пойдемте, ребятки. Люблю, ребята, к собакам бегать. Туда-сюда. Их что-то тебе не видно. А сюда. Юга, да. Ленивица. Юга, ребята, я всегда ее называю Юга. Ты не левица, а ты ленивица. Да, ты ленивица. Вот так вот, ребятки, у нее покушать есть, водичка есть. Все, Юга, для полного счастья тебе только еще и надо... Да ты достал тут орать. Петух. Да, все. Для полного счастья будка есть, вольер есть, вода есть, поесть есть. Да блин, у вас тут семейство что ли полное, ты что? И вот так вот, ребятки. Так, пошлите к Чаку и будем заканчивать. Ой, Чаки, опять мы к Неве заходим. Вот, ребятки, они только что недавно приехали, час назад. Я отдыхаю, Чак вас положил. Вот видите, ребята, я же говорю, что Чак, когда приезжает, всегда с охоты так отдыхает. А Юга нет, Юге надо погавкать. Вот такие вот делишки, ребят, показал вам, как они отдыхают. Вот так вот спят. Чак лапу положил, голову положил к бревну и спит. Все, ребятки, на этом будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока, ребята. Пока.